Всем доброго времени. Продолжаю декорировать шкатулку Натали. Сейчас буду приклеивать вот такой вот орнамент пластиковый, заготовочку. Так или так. Угу. Трафарет я выбрала вот такой. И сейчас на него нанесу через него текстурную пасту. Вот такую вот. Вообще это паста с эффектом камня. Но для меня сейчас важно сделать рамочку серого цвета. Поэтому, в принципе, она мне подходит.
Красота. Пока трафарет сохнет, буду патинировать. Серой красочкой, а затем серым воском. Внутри запатинировала. Попачкаю теперь маленько с края, сверху. Ну, так как будет еще окрашивание, попачкаю чуть-чуть, потому что будет нанесено еще несколько слоев краски. Так, не хватило мне еще коричневого цвета. Нанесу битумный воск. Чуть-чуть. Вот здесь вот. Дам воску просохнуть. Текстурная паста высохла, серая, цвета бетона. Нанесу еще один слой текстурной пасты, но уже другого цвета. Вот такой мусс, светло-сиреневый.
Ну вот. Цвет соответствует рисунку. Дождусь высыхания. И завтра начну окрашивать. Все фактурные рисунки я сделала. Фактуру нанесла. Буду завтра красить. А я прощаюсь. Всем доброго вечера, прекрасного настроения и до скорой встречи.